Как выглядит самый что ни на есть пепелат самого крутого дурианового маньяка? Вот он, смотрите на него, смотрите. 4 съедено по дороге, еще несколько было в авоськах, и они уже утащены в квартиру, так сказать, в берлогу. Местные с ума просто сходят, когда такое видят, кричат мне: дуриан, дуриан, дуриан. А почему они так кричат? Потому что дуриан – это очень особенный такой фрукт в национальной культуре, даже не кухне, а культуре. Дело в том, что дуриан считается афродизиаком. Лично я за ним таких эффектов не заметила, но в культуре не только Индонезии, но и других стран Юго-Восточной Азии, где он растет, дуриан действительно считается афродизиаком. Поэтому, когда они видят, значит, мадмуазель на мотоцикле, обвешанном кучей дурианов, у них в мозгу возникает огромный, уж не знаю, вопросительный знак, восклицательный знак, или оба сразу, что скорее всего.